Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ром, сколько можно? Хватит уже! Лиза, ну ты же знаешь, сегодня очень ответственный день. Я репетирую голос и тебе советую. Я понимаю, но ты полчаса одни и те же ноты поешь. Сегодня же генеральная репетиция. Я должен хорошо спеть. Рома, ну как ты не понимаешь? Ты сейчас допоешься, что сорвешь голос и петь потом не сможешь. Поверь, я знаю, что я делаю. До. Ре. Ми. Соль, ля, си, до. Привет, Лиза, привет, Рома. Привет. Рома, я смотрю, ты на всю катушку готовишь. Вот ты как думал. До, ре. Рома уже полчаса поет одни и те же ноты. Фа, такое ощущение, что эти ноты помогут ему песню петь. Но правильно делает. Всего лишь генеральная репетиция. Си. Рома, ну помолчи уже, пожалуйста. Нет, не могу. Я репетирую. Лиза, доставь уже Рому покой, пусть он себе порепетирует. Вот слушай умных людей. Катя, не заступайся за него. И тем более, если бы ты посидела с ним полчаса, заговорила бы по-другому. Рома, а ты бы лучше бы свою песню напел. Ноты тебе ничем не помогут. Вечером мешаю, пойду в коридор порепетирую. Иди, там зеркало есть, можешь перевернуть. Ой, здравствуйте, девочка. Я как раз репетирую. Hello, Лиза. Привет. Ну что, готовим все песенки? Приготовили? Я вот для вас даже конфетки принесла, кто лучше поет, кому конфетка. А вы знаете, что это за день вообще, вот этот Международный день защиты детей? Ну что сидим, что молчим, ну все же написано. Кто у нас тут умники? Даринка, Мандаринка, давай, отвечай. Международный день защиты детей – это когда защищают детей. Это же все на доске было написано. Зачем руку было тянуть? Ничего смех-то я не пойму. Совсем другое там написано. Вообще смех без причины, признак дурачины, Рома. Садись, Мандаринка. Вот лизочек, цветочек, давай, что ты там знаешь еще? Это день, чтобы привлечь внимание взрослых к проблемам детей. Ого, говорила, я даже не поняла. Правовая защита детей. Ну это да, все правильно. А я вообще знаю, что в этот день проводится много конкурсов и фестивалей. Я считаю, что это самое главное, когда всего много цветного, сладкого и бесплатного. Садись. Ну что, у нас же там, вы помните, выступление, за это там подарочки будут давать. Вы песни-то подготовили, я вас просила. Да, конечно, я много репетировал. А я, в отличие от некоторых, дома репетировала. Ага, до сих пор голова болит. Ну хватит скандалить, вот тут услышим, как Рома, если он столько репетировал, тут, наверное, споет лучше всех. И огроменный торт, который там приз, заработаешь. Выходи, Рома, послушаем твое исполнение. О, вы слышали, так что и торт будет. Кроме лишь бы поесть. Ну, удиви, Ромео, меня. Давай же, интересно, какую же ты песню подготовил? Начинай. Антошка, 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 пойдем копать картошку. Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Тили-тили, трали-вали, это мы не проходили, это нам не задавали. Тили-тили. Это нам не задавали. Антошка, Антошка, сыграй нам на гармошке. Антошка, Антошка, сыграй нам на гармошке. Тили-тили, трали-вали, это мы не проходили, это нам не задавали. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Антошка, Антошка, готов к обеду ложку. Антошка, Антошка, готов к обеду ложку. Тили-тили, трали-вали, это, братцы, не по силе, откажусь теперь едва ли. Тили-тили, трали-вали, это, братцы, не по силе, откажусь теперь едва ли. Парам-пам-пам. Мой Ромео, ты так классно пел, мне понравилось.
бери конфетку, садись на место. Спасибо. Кто там еще у нас такой? Пивунья, Дарина, выходи. Надеюсь, песню-то классно приготовила. Да. Хорошо поешь. Да, песенка про львенка. Давай, начинай. Я на солнышке лежу, я на солнышко гляжу, все лежу и лежу, и на солнышко гляжу. Носорог рок-рок идет, крокодил дил-дил плывет, только я все лежу и на солнышко гляжу. Рядом львеночек лежит и ушами шевелит, только я все лежу и на львенка не гляжу, только я все лежу и на львенка не гляжу. Ой, ну тут знаешь, песня такая, конечно, я мультик этот в детстве смотрела, а похоже на меня, вот я лежу и лежу, вот как я на пляже люблю, лежу, лежу. Молодец, иди конфетку бери, мне понравилось. Спасибо. Так, кто там следующий? Так, вот давай, Лизочек, цветочек, выходи. Песню классно приготовила? Да, конечно. А так хорошо сегодня выглядишь, мне нравится твое платье. Ну что, какую песню исполнишь? Надеюсь, такое, что лучше всех, чтобы была. А то тортик, наверное, тоже хотела бы получить. Песня про маленького мамонтенка. По синему морю, к зеленой земле, плыву я на белом своем корабле, на белом своем корабле, на белом своем корабле. Меня не пугают ни волны, ни ветер, плыву я к единственной маме на свете. Плыву я к единственной маме на свете. Плыву я сквозь волны и ветер к единственной маме на свете. Скорей до земли я добраться хочу. Я здесь, я приехал, я ей закричу. Я маме своей закричу, я маме своей закричу. Пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет. И так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети. И так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети. Божественное пение, как соловей прям пел. И песня тоже как про меня, вот плыву я сквозь волны и ветер на лайнере белом по свете. Молодец, мне очень понравилось. Иди на, вот конфеточку заслужила. Умничка. Ну что, Кэти, давай, покажи-ка, насколько ж ты лучше на планете, выходи. Ну какую ж песенку ты подготовила, Кэти, интересно. Давай, говори. Я буду петь песню про улыбку. Тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запеликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. От улыбки солнечной одной самый грустный дождь, сонный лес простится с тишиной.
Река наверняка, вдруг запляшут облака. И кузнечик запеликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река. Ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река. Ну а дружба начинается с улыбки. От улыбки станет всем теплей. И слону, и даже маленькой улитке. Так пускай повсюду на земле будто лампочки включаются улыбки. И тогда наверняка вдруг запляшут облака. И кузнечик запеликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река. Ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река. Ну а дружба начинается с улыбки. Кэти так классно пела про дружбу, улыбки. Вот мне так понравилось. А лучше еще ты танцевала классно. Вот на тебе конфетку. Ты ее уложи на место, потому что я тоже, девчонки, как и мальчишки, хочу песню петь. А вы давайте будете мне подтанцовать. Поможете я девочке? Да. Так чуть разойдитесь, чтобы мне вот удобно было. Надо успеть. Пока, деточка.